Здравствуйте, друзья! С вами Хекинин Михаил. Сегодня закончили строительство еще одного камина. Здесь камин построили из кирпича, облицевали его натуральным камнем. Камин достаточно большой и интересный. Давайте вместе на нашу работу посмотрим. Подготовили визуальный проект будущего камина, утвердили все основные размеры облицовки и общий вид. Согласовали материал, из которого в дальнейшем будет изготовлена каминная полка. А также выбрали камень для отделки самого камина. Можно приступать к строительству. Выполнили изоляцию деревянной стены, использовали 2 слоя плит из силиката кальция, силки и 100 мм жесткой негорючей изоляции Rockwell. Начинаем подготавливать основание камина и устанавливаем первые секции керамического дымохода. Дровник под камином решили сразу облицевать камнем, так как после установки топки выполнить отделку в этом месте будет очень неудобно. Поставили топку весом 320 кг, выровняли ее по уровню. Ребята немного устали и решили слегка отдохнуть, прилечь прямо в самой топке. Как видите, один мастер достаточно уютно расположился. Отдохнули. И нужно дальше строить. Обкладываем топку кирпичом на ребро, толщина стенки 65 мм. Подключаем топку к дымоходу трубами производства компании Schmidt. Монтируем керамический дымоход и закрываем его защитным коробом, покрашенным под цвет кровли. Первая часть работ готова, приступаем к отделке. Дымоход на 2-м этаже зашили в фальш-короб под размеры камина специалисты заказчика. Смонтировали его неправильно, не учли, что дом из профилированного бруса и даст усадку. Поэтому уже нам пришлось все переделывать нужным способом. Облицовываем трубу на 2-м этаже камнем серо-зеленым златолитом. Привезли и установили гранитные полки для камина. Камин готов. В камине установлена топка Schmidt Lina 120-57H шириной 1380 и высотой 1270 мм. Облицовка камина также выполнена серо-зеленым галтованным златолитом толщиной 20-30 мм. Смотрится красиво. А самое главное, что камень хорошо выдерживает температуру и не разрушается. Ведь камин у нас теплоемкий, и поверхности могут нагреваться до 60-70 градусов. Обратите внимание, как сделаны у нас полки. Полки выполнены из мансуровского гранита толщиной 30 мм. И для имитации толстомера мы приклеили на ус спереди полосу 60 мм и ее обкололи. Смотрится такая столешница очень солидно. Работа по облицовке камина была очень трудоемкая. Приходилось каждый камень подбирать, при необходимости подрезать и резанный край галтовать по месту. Могу сказать для сведения, работа по строительству камина с дымоходом длилась 2 недели, а сама облицовка камнем вместе с трубой на 2-м этаже продолжалась месяц. Так что вы можете оценить весь наш фронт работ. Хочу дать совет, если вы планируете свой камин облицевать таким или похожим камнем, и камин у вас не таких больших размеров, как здесь, рекомендую камень перед отправкой на галтовку краев поломать на небольшие куски нужного вам размера, и тогда работа по облицовке будет намного проще. Друзья, если у вас есть вопросы, задавайте их в комментариях, и я рад буду вам помочь. Здесь у нас работа закончена, камин мы еще увидим, так как планируются печные работы в соседних домах. Работы выполнили наши мастера Алексей Градусов и Александр Шульженко.
Оставляю вас, друзья, с нашим камином. С вами был Хякинин Михаил. Всего вам хорошего. До новых встреч.